Жаркие скидки на печи и камины всем подписчикам от нашего постоянного партнера компании «Домотехника». Дорогие друзья, если вам понравился наш канал, а также печное и каминное оборудование, участвующее в съемках, и вы хотите, например, приобрести себе в ближайшем будущем печь или камин, то у вас появилась уникальная возможность позвонить нам по телефону, который вы можете сейчас видеть на своем экране. Это касается жителей Санкт-Петербурга и Ленинградской области. Стоимость звонка будет зависеть от тарифа вашего оператора, будьте внимательны. Ну а тем, кто проживает в регионах нашей необъятной родины, мы также приглашаем с нами связаться по скайпу, который вы также можете видеть на своем экране. Звоните нам, мы вас ждем. Всем привет, меня зовут Дмитрий и вновь наш канал Печь Обзор с вами. Сегодняшний наш обзор мы посвятим камину под названием Screen 100 итальянского производителя Edil Камин. Но что тут сказать, более 40 лет опыта, огромный ассортимент и большой ряд продукции. Это и печи, отопительно-варочные печи, печное оборудование на пеллетах, это камины и печи с водяным контуром. В общем, любой человек, который что-то искал в мире отопительного оборудования, не уйдет от компании Edil Камин без какой-либо покупки. Всем известно, что в переводе с английского слова screen обозначает экран. Как раз таки этим самым компания Edil Камин уже намекает о том, что обзорный экран у нашего сегодняшнего камина Screen 100 имеет просто фантастические размеры. Господа, при помощи рулетки сейчас мы посмотрим на истинные размеры нашего обзорного стекла. Только высоту показатель равен 50 сантиметрам. Соответственно, в ширину это 100 и по диагонали порядка 110 сантиметров. Действительно, очень большие размеры, которые заслуживают просто, я бы сказал, премиально отопительное оборудование. В принципе, каким и является наша сегодняшняя топка, наш сегодняшний камин под названием Screen 100. Если бы меня спросили, как бы я характеризовал компанию Edil Камин, то я бы сказал, что это некоторое сочетание технологии и дизайна. С внешней стороны наш камин украшен облицовкой под названием Smile, выполненной из итальянского камня Пьедро Сирена. Я так понимаю, что это бочурдированный мрамор, потому что когда я его трогаю, я чувствую такую шершавость. Как раз таки это и характеризует данный материал. В принципе, такого вида облицовки очень популярны сейчас в Европе и на Западе, так что тем людям, кто любит быть в тренде, это очень даже подойдет. А сейчас я предлагаю поговорить немного о топочной камере, и начнем мы с дверцы. По всему периметру наша дверца украшена шелкографией, в принципе, очень стильно даже смотрится. Вот. Кроме всего прочего, дверца еще обладает уникальной возможностью ее перевешивания с левых петель на правые. В принципе, компания Edil Камин об этом позаботилась. Когда мы устанавливаем наш камин в помещение, то его мы потом уже никуда не денем. Но какие-то элементы мебели, какие-то элементы декора мы все-таки иногда переставляем. И вот компания Edil Камин позаботилась об этом. Собственно, это достаточно удобно и, я считаю, функционально. Внутри наша топочная камера отфутирована специальным белым материалом, который называется эко-керамика. Именно так его назвали итальянцы. Зачем она нужна? Во-первых, она экологически безопасна, то есть при ее нагревании она не будет выделять никаких вредных веществ, то есть негативно на человека она воздействовать никак не может. Второе, это она способствует накоплению тепла внутри топочной камеры. На самом-то деле это ее главная, в принципе, особенность и необходимость. Что хочется также отметить еще про этот материал, то что он самоочищающийся, то есть какая-то накипь, конечно же, сажи на нем будет образовываться во время процесса горения, но последующие разы она будет от этого, соответственно, очищаться. Еще что очень интересно, то у нашего камина нету зольного отсека. То есть подразумевается то, что дрова полностью в нем сгорают. Мы можем, кстати говоря, вспомнить немецкие топки с их технологией Эко Плюс. В принципе, тут что-то похожее. Вот, таким образом, в принципе, когда все прогорает, мы просто берем обычный совочек, специальный аксессуар, так сказать, и с помощью него, в принципе, всю эту сажу и убираем. В конце топочной камеры мы можем видеть специальную перфорационную пластину, которая выполняет функцию дожига домовых газов. А сама топочная камера, сама конструкция нашего камина выполнена из высоколегированной стали.
также достаточно популярный материал в Европе. В принципе, огромное количество фабрик и каминных производителей именно высоколегированную сталь используют при создании вот таких вот каминных шедевров. Ну что ж, а пока я занимаюсь розжигом нашего сегодняшнего камина, вы можете видеть на своем экране спецификации. Ну что ж, вот мы растопили нашу топку, огонь уже распространился по всей территории топочной камеры. Это очень красиво, это настоящее фаер-шоу. Что хочется отметить, то что задняя пластина осуществляет вторичный дожиг, и она действительно его осуществляет. Это очень красиво смотрится, наверное, вам это не так видно, но я это вижу совершенно четко, и это действительно здорово. Сейчас я вам расскажу, при помощи каких регуляторов осуществляются непосредственно все воздушные манипуляции в нашем камине. Регулятора 2, они находятся вот тут вот снизу, причем стоит отметить, что вот эта зона совершенно не нагревается, то есть я голыми руками могу непосредственно совершать любые манипуляции. Это здорово. Сейчас я переведу нашу топку в режим длительного горения, в режим экономии дров, и мы посмотрим, как динамика огня поменяется. Динамика огня действительно поменялась, немножко языки пламени стали медленнее, и в течение 5-10 минут начнется, в принципе, режим тления. На самом деле, дорогие друзья, рядом с таким большим камином очень горячо сидеть. Поэтому я хочу оставить вас наедине с огнем. Большое спасибо, что вы продолжаете нас смотреть. С вами был Дмитрий, наш оператор Сергей. Сегодняшний итальянский производитель Edil камин и камин под названием Screen 100. Всем пока. Есть еще один важный элемент, о котором мы забыли сказать во время нашего обзора. Это вот кнопочка. При закрытии двери у нас непосредственно закрывается специальный клапан, который находится у нас чуть-чуть выше топочной камеры. Как только мы дверь открываем, этот клапан открывается, поэтому никакой дым не проникает в помещение. Это очень важно и также очень полезная функция. Сейчас мы откроем дверцу при помощи вот такого специального ключика. Кстати говоря, итальянцы, как и немцы, очень любят безопасность. И чтобы топочную камеру не смог открыть ребенок, они вот такие ключики, в принципе, отдельно и предлагают нам. То есть этот ключ должен убрать, и ребенок никак физически не сможет открыть топочную дверцу, когда наш камин будет работать. Дорогие друзья, если вам понравился наш канал, а также печное и каминное оборудование, участвующее в съемках, и вы хотите, например, приобрести себе в ближайшем будущем печь или камин, то у вас появилась уникальная возможность позвонить нам по телефону, который вы можете сейчас видеть на своем экране. Это касается жителей Санкт-Петербурга и Ленинградской области. Стоимость звонка будет зависеть от тарифа вашего оператора, будьте внимательны. Ну а тем, кто проживает в регионах нашей необъятной родины, мы также приглашаем с нами связаться по скайпу, который вы также можете видеть на своем экране. Звоните нам, мы вас ждем.